Олег з каналу розслідування. Лайфньюз. Передайте, пусть Порошенко ночью снится, вот этот человек. Пусть он и ночью его видит. Вырежу. Во сне. Олег, пожалуйста, иди с тобой. Девочка 5 лет умерла тут в больнице. 6 и 6 одна. Так вот. Мы только заехали на водоканале. А мне лейтенант сказал у вас, что 6 погибших они нашли. Считай, ну, это пиздец. Прямо вот сюда всадил.